Всем привет, с вами Вася и скоро Хэллоуин, да, мой любимый праздник. Вот, и я сейчас нахожусь в деревне, и мы с Варей вчера сделали много разных украшений, поэтому я вам сейчас все покажу. А в Саратове у меня намного больше украшений, у меня я уж немало видео про Хэллоуин, но я теперь дел... я там сделала уже намного больше, намного красивые разные украшения. Ладно, поехали. И первое смешно говорить, но это такие чокеры, типа... Там вот такая вот Блин. Маме. А? Такая Маме. вот как летучая мышь. Так вот завязывать. Вот варки тоже я сделаю чокер. Я буду куклы на Хэллоуин. Они такие бархатные. Ладно, следующее. Я, шар... я надула шарик, я да, и сделала на нем лицо осторожно такой черным маркером. Но советую лучше так не делать, потому что все стирается, блин, как сказать, Видите, что получается? Ну, ладно у меня много шариков, поэтому я буду уже, когда будет праздник, я вот я буду еще. делать. Подожди, это еще потом. <laughs> Эта пришла. Ладно, дальше. Ладно, теперь вот э, я, я такую тыковку смешную, точнее страшную, наверное, страшную. <laughs> вот, ее так можно весить, и она будет так вот хоп-хоп-хоп-хоп. Ладно. дожди, сервиска. дожди, дожди, дожди. Так, следующее у нас не зацепились, простите. Вот, и мы сделали... Я сделала такое сердечко вот такое классное, разбитое. Типа, он тоже будет висеть. Тут ниточка такая вот. Так вот он будет боком висеть. Блин. Вот так вот боком. И еще мы сделали глаза. Они зацепили за это сердечко. Блин, я даже не знаю, как их распутать. Вот этот глаз какой-то странный. Да, это я его делала. Его тоже можно будет вешать. И вот это, мне кажется, классно получилось. Сейчас. О, у него нитка выпала. Блин, печально. Вот такой вот глаз. Его тоже можно было раньше вешать, но порвалось. Печально. Ну ладно. Дальше. Дальше вот этот призрак сделал Вай. Ну, ей помогал, конечно. Вот, такой это он прикольный. Нет, это его делала. Это ты. Мой смеш... другой. Вот, он такой я смешной. Носом я Нет, у тебя другой. Вот, смотрите, он такой смешной. Вот, его тоже можно будет вешать, он будет типа вот так летать, но у него голова какая-то получилась большая, поэтому он так летает. Сейчас я вам покажу моего. А, так, мой призрак, он такой вот пышный. Такой, типа, улыбается. Это я делала ему такой плащ, типа, он убийца. Такой призрак смешной, так смотрите. И когда его он будет летать, он так вот классно летает. Вот. А, падает всё. Ладно, следующее. Мы делали гирлянду, но она запуталась. Да, как всегда. На диски смешные летучие мыши. Это я просто, это гар. Хотя просто так я пигни Я сделала, ну, вот такие вот штучки, Гирлянда такая вот, там летучие мыши, там где-то еще большая летучая мышь, но... А, нет, вот она. Я думала, она упала. Вот, тоже такие смешные. Вот эти вот гирляндочки. Так вот они вешаются. Ну, ладно, всем пока! Скоро Хэллоуин!